To jest sala turniejowa, plac apelowy, a tam mieszkamy. Ta pani po prawej to być może jutro będzie mistrzynią Europy. Tam jest sala turniejowa, a tu idą kibice. Już. Zobaczę, co tam, czemu ty nie jesz. Właściwie świadomość. Ile?
Mrzeńskim została Tania Czuk, Holandia. Дополнительно от фирмы «Третий континент». ОБ «Третий континент» получает. Поаплодируем еще раз. Последний специальный приз, приз президента нашей республики Валдаса Адамуса. Я попрошу его вручить председателю комитета Сейма по иностранным делам, специальному представителю Сейма по Калининградской области, нашему президенту Гедимину Сукирову. Самое, я думаю, важный приз, который символизирует Литву, здесь есть янтарь, победительница этого турнира. Еще раз давайте поаплодируем ей. Lietuvos šachmatų federacijos vardu skelbiu antrąjį moterų šimtalaikių, Europos moterų šimtalaikių šachmatų čempionatą uždarytą. От имени Литовской Федерации шашки объявляю второй европейский чемпионат женщин закрытым.
Aš kada? Nie mam takiego numera. Jaki ładny porządeczek wojskowy. Pan nas pilnuje.